Сегодня в работе интереснейший гидротрансформатор из Перми, производства ЗТФ Лукас 6HP21. Интересен он тем, что у него закрытая блокировка и она на заклепках. То есть, чтобы поднять, заменить накладки блокировки, заменить манжету, надо расклепать, открыть, проточить корпус, проточить поршень, заменить манжету, померить и в случае износа заменить две накладки блокировки, потому что здесь блокировочный диск двусторонний, и тогда это все дело собирать. В остальном все в нормальном состоянии, но у человека вибрация на машине, а вибрация это вот как раз от некорректной работы блокировки. Блокировка скрыта. Что мы видим? Нализанность на одной поверхности, нализанность на поршне, причем сильная пробуксовка была. Фрикционный диск изношен с двух сторон, толщина ненормальная. Будем менять на новый. Ну, здесь, естественно, будем протачивать до ровной поверхности. Здесь протачивать, наносить новый хон и там, полировать поршень. И дальше уже будем заклепывать заново. Протачиваем корпус, чтобы нанести новый хон. Слышно, да? Даже по звуку слышно, что неровно. Корпус проточили, нанесли новый хон. Начинаем проточку поршня. Поршень тоже проточен и нанесен новый хон. Вот эта изношенная манжета набила полоску, то есть полоску будем полировать. Поршень отполирован. Манжета, вот видно, да, она с одной стороны такая толщина, ее даже вот в камеру видно, что она на конус идет. А с этой стороны вот такая толщина. То есть она выработалась вся. Будем менять на новую и собирать. Фрикционный диск заменен. Сейчас его пропитываем в течение 2 часов трансмиссионной жидкости и начинаем собирать. Поршень заклепан фирменными заклепками Sonax. Вот это старый фрикционный диск. Все, начинаем сборку. Все собирается на монтажную смазку. Все проверяется, чтобы все ходило так, как положено, крутилось без задержек. Измерительным прибором, сделанным в СССР часового типа. Измерительный прибор часового типа. Устанавливаем тепловой зазор и начинаем варить. Станок программы делает 8 прихватов по диагонали, чтобы не было перекоса крышки. И сварочный шов получается вот такого типа. Хаб отполирован. Биение на шейке гидротрансформатора на хабе составило 0,08 мм. Напомню, в работе был гидротрансформатор от коробки ZF 6HP21, но гидротрансформатор лук. Поэтому он, так скажем, своеобразной конструкции. Сейчас проверяем на герметичность и отправляем